Я вас не снимаю. Я дам пошли. Андрей, выключи Что? телефон. Я с вас камеры. не снимаю. Выключи телефон с камеры. Нет, стоять, ребята. Будете, подождите. Все, я не сопротивляюсь, я сопротивление Ой, не указываю. Я чё? не оказываю сопротивление! Вы только что я подкинули, ребята. Ну, Давай машину. Подождите! Давай машину. Вызови 102. Вызови 102, да подкинули я и есть. только что... Я и есть е ⁇ только что взяли С е ⁇ е ⁇ е ⁇ е ⁇ е ⁇ е ⁇ Я вы... е сейчас... ⁇ я не вас не сопротивляюсь! Я не сопротивляюсь. Андрей е ⁇ Подкинули вот, смотрите. Я тебе говорю, пошли. Все заснято. Пошел вон, ищи, ищи, ищи. Андрей. Я ты ну Где же ты? Все, я не сопротивляюсь. машину По-нормальному. По на каких причине? А это что такое? Да и давай я покажу, это, это все заснято, как бывает. вы только что бросили мне. В машину зашел ты. А почему вы на меня пресс оказываете? Посмотри-ка. Но это в кармане гажа или чего похуже даже Мы тут как раз дилеры ищем лидера по продажам Не ты ли это прохожий в молодежным? Похоже вроде рожа 40 раз станет хороший Все, бери камеру Телефон не забирайте у него Что это такое? Смотрите беспредел Это все заснято как мне подкинули Я его заинтересовал, точно, точку не будешь рассказывать Видео! Покажите доказательства! Да? И тогда я с вами поеду! Если ты действительно поедешь, будет, за по что любому, поехать? И по любому поедешь! За что? Говорю, ты поедешь. Беспредел! В Большой оттуда взял подкинул. А? и подкинул! Я вообще подъехали, вышли начинают прессовать! А? Держу. Конечно. Пацаны, вы чисто по беспределу. Зачем вот так. это подставы? Поставил даже а убросил, я пошел сюда. Ну, как, и на и каких не основаниях не я должен не вам не говорить свою фамилию? Ну что вы мне показали свою корочку? Вы хватали меня за руки вообще. Нормально дело. Покажите, Пожалуйста. видео? Я знаю, что где вы там выкажете. Возле какого дома? Где то шабрался, что было это пятого, куда ты ехал? Еще раз. Да. Я никуда стоит? не ухожу. Вот тут совершение преступления. Там, где она лежит, да? Да, скажи, Юлис. На каких основаниях? Ну, это на каких основаниях? Ребята, а вы имеете право? Сами... Ну, вообще, какое, да. Кто на... на каких его, Да показали говорят, вы, вы мне сопротивление. Что мне надо стоит? А я кто вы такие? сопротивление? Я, я не знаю, мало ли что вы показали. Такие? Я сейчас а вам не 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 тоже покажу. Ну что с Что это? вы показали? Я ему представился. Я не с вами разговаривал вообще. Так, а он мой представитель, допустим. Он Покажите мой ему. Представитель. человек заинтересован, допустим. Все правильно правильном оказании меня моих прав. Андрей, выключите, пожалуйста, телефон. Ваша работа гласна? А Здесь где сприте. написано, что они не имеет права снимать? Да, И что вы с ними? А позвони, по 102, вы позвони по 102, пускай приеду сейчас. Позвони, я позвони по 102, пускай а приеду. Да, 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 это правильно. Спасибо. Что ты Я же не Я я готова, я Почему? Звоним в студию. Ребят, сейчас тоже много чего показывают. А может, с кодом или без кода с мобильного? Без кода. Здравствуйте, я бы хотел вызвать наряд 102, потому что на меня напали, не знаю, ставили адрес. военный городок. Одесская Беляевский, Беля, Беляевский, район, Одесская область. ПГТ. Поселок городского типа, да. Не знаю, я подъехал в магазин, и они подходят, говорят, открывают все. Да, здравствуйте, извините. Да, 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 я извиняюсь. Ну вообще, тут на пятачке. Я увидел магазины, где магазины? Да. да, да, да. Да, тут возле магазинов при въезде. Но недалеко. А это извините, это что такое? Это магнит? Это я? Вы я? только да, что? Да-да-да, к... да, при въезде возле магазина. Да, я извиняюсь, на меня просто давление тут производит. Они не дают, они просто ну. Александрович. Да-да-да. 88 24 апреля 0-96 5, 18 56 да. Произведение подкидывания Какого-то непонятного вещества Остановили, начали обыск и подкинули